Отлично. да, действительно, прямо сейчас мы начнем автограф-сессию группы Hard Kiss. А -а, просто... И вот она, Юлия Санина! И ребята, группа Hard Kiss на сцене Ocean между прочим, мы сегодня празднуем четырехлетие, а 21 и 22 октября группа отмечает пятилетие сразу двумя большими концертами в Киеве. Концерты будут проходить в стереоглаза, поэтому спешите приобретать билеты. Ну что ж, начнем наше общение. Прошу ваш микрофон. Здравствуйте! Большое-большое спасибо всем, кто пришел сегодня сюда, несмотря на плохую погоду. Нам безумно приятно видеть вас здесь Мы ответим на несколько вопросов Сфотографируемся, раздадим открытки Мы их уже подписали, честно Вчера ночью подписывали, чтобы было быстрее Чтобы все успели Ну что, я думаю, можем начинать Да, с одним микрофоном Мы отправляем, так сказать, прямой эфир В зал Кто-то готов уже задать вопрос? Вот вижу девушку, боже мой, а как же к вам туда пробраться? Молодые люди, парни, помощники наши Ocean Blast, прошу, я даю вам микрофон Оттуда, я думаю, будет сложно кричать, но я все-таки попробую. Рискнул спуститься вниз. Надеюсь, микрофон меня не поведет. А, вы спуститесь, хорошо. Есть просто специально обученные люди. Вы <связывая> очень хотели попасть на Евровидение? Но мы хотели. Не знаю, как насчет «очень». Когда мы не попали, я даже немножко обрадовалась. <laughs> Потому что, ну честно, это такие большие переживания, и я так сильно волновалась во время отбора о, в Украине, что я представляю, какие волнения уже на самом Евровидении. Честно говоря, я не уверена, что даже хочу это испытать во второй раз. Добро Вы мне тоже сильно подобаетесь. Честно. Я дуже сильно хочу вашу відкритку. Все. Дякую, мені теж подобається. Ви отримаєте відкритку. А ви будете виступати, ну, питатися попасти на слідуючі Євробачення? Це напевно найчастіше питання, яке я чую в останній час. А поки що мене подавали заявку. І поки що не плануємо, тому що в нас дуже багато зараз роботи. Ми готуємося до наших двох сольників у стереоплазі, до туру, і це займає дуже багато часу. От, тому поки що не можу цього пообіцяти. Коли ви будете виступати в Києві найближче і де? 21-22 жовтня Київ Стеро Плаза два великих сольних концерти. Я думаю, що когось є вже квитки. <плес> <Да. плес> От. Да, дякуємо. Усіх вас побачимо там. Да. Це будуть два грандіозні шоу, які не повторяться. Знову друга. Добрий день, Юля. Як вам сидіть на екс-факторі? Класно. Ви знаєте, я стільки людей побачила цікавих, талановитих і не дуже талановитих. От у ну це, це новий досвід, і можу сказати, що я вже знаю, хто буде у фіналі. І лише можу сказати, що це будуть дуже і дуже талановиті хлопці, дівчата та гурти, якими я особисто дуже пишаюся. А ви це побачите вже трошки пізніше. Юль, вы мастер перевоплощения. Я здесь. Юль, вы мастер перевоплощения. Скажи, пожалуйста, насколько сложно в каждый образ для тебя лично вживаться и вот насколько каждый из них близок для тебя? Наверное, все дело в том, что я в детстве всегда хотела быть актрисой, помимо того, что я хотела петь. И вот так я воплощаю свою детскую мечту. Мне легко вживаться в образы. Ну, образи подбирают под мене, под мой характер. Вот. А характер у мене очень разный. Я весы і буваю очень, -очень разне. До доброго дня. А, я дуже люблю вашу твор, дуже люблю вашу творчість, а, особливо пісні англійської мови. Про те, коли може нам нам пісень українською? Наступний сингл буде українською піснею, україномовною піснею. Ми, його вже... ми, ми її вже записуємо. От, і, ну, це буде щось, це не буде лірика, одразу можу сказати. Це буде досить драйвова пісня. Отака. От вам вам подобається група, яка спіла вашу пісню на X-Factor? Молодых людей и девушки, брат, семья, Семейная группа. Да, мне понравилось, но естественно, очень приятно. Я думала, вернее, что очень приятно, когда твои песни поют на отборочных конкурсах. Оказалось, что это не так. Эта группа была единственная, которая нормально исполнила песню группы The Hard Kiss на отборочном на X-Factor. Вот во все остальные разы я страшно краснела, потому что было очень ужасно. Кричи откроет свою маску. Кстати, где он? Мы пожалели Кричи, потому что ну, для него находиться в костюме и в маске ну, вот, при таких условиях достаточно тяжело, поэтому его нет сегодня среди нас, и он не откроет свою маску никогда. Добрый вечер. Всех фанатов интересует, когда же выйдет второй полноценный альбом. <laughs> Я надеюсь, что он выйдет весной. И туда войдут уже те синглы, которые сейчас по одному. Вот мы выпускали плюс 5-6 новых композиций. Но Сейчас в эру интернета и быстрого-быстрого восприятия Инстаграм, рекламы гораздо более эффективно выпускать сингловые композиции, клипы. То есть тогда. Я понимаю, что хочется, мне тоже от любимых там, артистов хочется получить больше информации, но очень часто она просто уходит в никуда. Например, кто знает первый альбом, песня Little Girl, которая, которая осталась многими незамечена, просто потому что это не был сингл. Очень жаль, когда так происходит, поэтому именно поэтому редко мы выпускаем альбомы чаще синглов. Я знаю, что у вас на YouTube есть канал The Hard Kiss TV. И в первом видео вы говорили о том, что вы не знаете, насколько долго вы продержитесь, снимая видео на свой канал. Вы будете продолжать? Вы будете продолжать снимать видео, выкладывать их? Да, я продолжаю, просто сейчас я это делаю реже. Раньше это было видео, выходили раз в неделю, сейчас реже, только потому что очень плотный график. Сейчас я снимаю только самое интересное, да, то есть это видео с закулиси x фактора это видео со съемок клипа. Следующий влог вы увидите буквально на этой неделе, но ну, на следующей неделе. Это будет э, бэкстейдж со съемок нашего клипа «Rain». Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, храните ли вы подарки ваших фанатов? Они очень разные. Бывают подарки, конечно же, картины, э, которые рисуют. Выжигают, например, на дереве. То, что хранится, мы храним. Пирожные, тортики долго не хранятся. Поделки храним. У меня очень много разных украшений, которые мне дают. Да, конечно, храним. Добрый вечер. Ваша новая песня Rain, она безумно глубокая и грустная, и она мне очень нравится, поэтому я хотела бы узнать, что вдохновило на создание такого сингла? Я люблю писать в дождь, сочинять. Ну такая погода, когда реально хочется сидеть дома и творческим людям творить. Кто-то лепит, кто-то рисует, кто-то песни пишет. Вот. И она написалась вот под, под дождь. Но опять-таки это вот такой символ, который по-разному можно объяснить. Да, она грустная, но при этом она очень мощная, что мне в ней нравится вот это соединение таких двух вроде как несовместимых вещей. Спасибо вам большое. Здравствуйте. Я бы хотела задать вопрос вот для моей маленькой дочки, она вот стоит рядышком. Для того, чтобы научиться хорошо петь, нужно учиться с самого детства. Я хотела узнать, со скольки лет вы занимаетесь пением, со скольки лет вы учитесь, как много вы учились в детстве. И каждому участнику группы тоже вопрос, со скольки лет занимаются музыкой, Хорошо, лично я занималась музыкой с самого детства, то есть я даже не помню, как эти занятия проходили, настолько я была маленькая, потому что у меня родители музыканты, то есть они даже учили меня играть на фортепиано, когда еще, ну то есть преподаватели говорили, что я не могу, потому что ручка очень маленькая, еще детская, вот, а вокалом, вот как только, как только в три года я в первый раз вышла на сцену с папиным коллективом, то есть уже я, я пела. Единственное, что нужно будет сделать перерыв, когда будет мутация голоса, где-то в 12-13 лет, то есть когда э, петь реально ну, очень сложно и можно сорвать связки ребенку. В плане... Здравствуйте. С 7 лет, но я это не любил и только в 15 лет осознанно начал заниматься. Это бас-гитара, клим. Да, здравствуйте. Я музыка начал заниматься, когда познакомился с Юлей. Все. До этого я занимался искусством, не знаю, там, э, снимал видео, рисовал. И когда мы познакомились с Юлей, как так получилось, что я предложил, давай сделаем музыкальный коллектив. Мы сделали, и все. Все очень просто. Я с 13 лет занимался. Добрый день. Скажите, пожалуйста, кто из вас Хто з вашої групи ще співає? А, в нашій групі а, ну, професійно ніхто, але вчиться співати Рома, і в нього досить непогано виходить. А ви не думаєте записати якусь пісню, щоб е, більше ваших е, учасників групи співало теж? Ну, деяких учасників ви можете почути на бек-вокалі в наших записах. Там і Вала голос десь є у піснях низький, і ромін голос також є. Ну, можу сказати, що приходьте на наш сольний концерт у Києві, ви будете здивовані трошки саме з вашого питання. спросить, а кто вам, продумывает ваши образы и нравятся вам ли они? А, ну это стилист Слава Чайка, а, мне нравится, ну реально за, конечно, за пять лет были разные разные образы, что-то мне нравилось больше, что-то меньше, но но сейчас мне практически нравится все, потому что мы уже как семья понимаем друг друга. а вы критикуете свои образы? да ну, например, я не очень люблю платья В них не всегда удобно Но по поводу это прекрасно, как сегодня Давайте еще да, пару вопросов, мы приступим Я воспользуюсь паузой, образовавшейся Маленький мальчик Никита Савичев Тебя мама ищет, подойди, если нас слышишь Вот сюда, где автомобиль находится В эту сторону сцены, Никита Савичев Никита Савичев, подойди к машинке сюда, к оранжевой да. Можно вопрос, да? Да, кто, так, где? Это где? здесь. Ага, да. А, скажите, пожалуйста, какая ваша а, самая такая заветная мечта, или скорее цель грандиозная, которую вы перед собой поставили а, и хотите ее достичь? Как группа? Я думаю, максимально долго заниматься любимым делом. То есть максимально долго быть на волне. Понятно, что э, волна вот эта, она не будет вечной. Будут спады, будут новые взлеты. И, но хочется максимально долго э, оставаться в сердцах э, людей и быть услышанными, быть интересными. Э, то есть это же взаимная энергия. Мы отдаем, вы принимаете, отдаете нам снова, и нам снова хочется продолжать. Вот чтобы этот, э, эта взаимность, она не, не прекращалась. Спасибо. Скажите, вы сегодня споете? Хотя бы капает. <свист> Хорошо. Давайте я спою кусочек нашей новой песни Рейн, и мы приступим к автограф-сессии. Да? Давайте так, я предлагаю, да? Хорошо. One day matter in these illusions. большое всем за вопросы. Приглашаем э, фотографироваться, будем раздавать открытки. Предупреждаю, что у нас свой фотограф, который будет красиво, качественно всех фотографировать, и вы сможете это увидеть и получить фотографию в наших соцсетях. А это значит никаких селфи. Договорились, друзья? Просто так будет быстрее все успеют. Спасибо. Спасибо огромное. Группа Харки.